Издательство «Азбука Аттикус» представляет Ян Филипп Зендкер. Искусство слышать стук сердца. Часть первая. Глава первая. Первое, что меня в нем поразило — глаза. Цепкие, глубоко посаженные, они смотрели в упор. Вообще-то в мою сторону поглядывали все посетители чайного домика, кто украдкой, кто открыто. Но этот человек пялился так беззастенчиво, словно встретил диковинную зверушку. Я не знала, сколько ему лет. Судя по морщинистому лицу, 60, а то и все 70. Одет он был в пожелтевшую от времени стирок рубашку, зеленую лоунджи и шлепанцы на каучуковой подошве. Лоунджи — традиционная бирманская одежда, напоминающая индийское сари. Как и сари, лоунджи состоит из одного куска материи, оборачиваемого вокруг бедер. Ну и пусть таращится. Я с подчеркнутым равнодушием обвела взглядом деревянную лачугу с несколькими столиками и стульями, стоявшими прямо на сухой пыльной земле. На стенах висели картинки из старых календарей и фотографии молодых женщин. Их юбки до пят, кофты с длинными рукавами, стоячие воротнички и серьезное выражение лиц напомнили мне другие снимки. Те, которые продавались на блошиных рынках Нью-Йорка, раскрашенные черно-белые фото рубежа XIX и XX веков, запечатлевшие девушек из состоятельных семей. У дальней стены поблескивала стеклянная витрина, уставленная пирожными и рисовыми кексами, лакомством для десятков мух. Рядом на газовой горелке кипел закопченный чайник. В углу громоздились деревянные ящики с оранжевой газировкой. Более жалкого заведения я еще не видела. Меня донимала жара. Струйки пота текли по вискам, сползая на шею, джинсы прилипли к телу. И вдобавок старик вдруг встал и подошел ко мне. «Тысяча извинений, юная госпожа, за то, что осмелился обратиться к вам», — начал он, усаживаясь за столик. «Знаю, вести себя так крайне невежливо с моей стороны, особенно учитывая, что мы не знакомы, и вы не имеете даже отдаленного представления, кто я такой. Меня зовут Уба. Я много слышал о вас, хотя это никоим образом не извиняет моей бесцеремонности. Полагаю, вы шокированы. Еще бы. Приехали в чужую страну, оказались в провинциальном городишке, зашли в чайный домик и вдруг стали объектом внимания странного человека. Мне в высшей степени понятно ваше состояние». Sample complete. Ready to continue?